только не хватает дубайского шоколада. Привет, друзья! С вами Галя Карен, и сегодня я отправляюсь через Стамбул в Москву. Хочу вам рассказать о своем путешествии, о культурных мероприятиях, что я буду там делать. Вылетаю с терминала 2 компании Pegasus, то есть, получается, лечу с пересадкой. И подписывайтесь, пожалуйста, на мой канал, это очень важно для моего развития, он развивается, мне это приятно, вам будет интересно. И я рассказываю также в коротких видео о истории Барселоны, но не только, о других странах и об истории искусства. Ну что, погнали! В Москве можно увидеть несколько скульптур знаменитого колумбийского живописца и скульптора Фернандо Ботеро. Это «Толстый кот», «Женщина с зеркалом», «Похищение Европы» и «Конь». Московское метро – это музей под землей. Об этом я уже говорила в одном из своих роликов. Ссылка будет дана в описании. В Москве я пользовалась проездным на 3 дня, который дает право проезда, неограниченное право проезда, в том числе и наземным транспортом, на 3 суток. Но с 1 июня 2025 года этот проездной будет стоить 720 рублей. А проезд в одну сторону, то есть единичный проезд одноразовый, будет стоить 80 рублей. Сегодня, наконец, получилось выбраться на первое культурное мероприятие в театр оперетты, на мюзикл «Анна Каренина». В Москве очень богатая театральная жизнь и мюзиклы высокого уровня и качества работы со светом, с музыкой, работа актеров. Надеюсь получить удовольствие. Поснимать, скорее всего, не получится во время спектакля, но постараюсь передать атмосферу театра. Во время моего визита в Москву для меня было обязательным сходить в театр. Я сходила на мюзикл «Анна Каренина» в театре оперетты. Это очень красивая и эмоциональная постановка. Все сделано с большим вкусом, сцена, свет, костюмы. Ощущение, что во время спектакля погружаешься в атмосферу 19 столетия и как будто попадаешь внутрь романа Льва Толстого. Свет работает очень тонко, помогает почувствовать настроение каждой сцены. Очень сильная хореография, пластичное движение актеров будто продолжают музыку. Все очень живо и чувственно. Певцы поют мощно и в то же время трогательно. Прям передают эмоции героев. И ты начинаешь переживать вместе с ними. Музыка красивая, специально написанная для этого спектакля и очень подходит под историю. Сегодня нахожусь в музее-усадьбе Коломенское на реконструкции русского северного костюма. Здесь проходит замечательная выставка. Музей-усадьба Коломенская, который сейчас является заповедником с начала 20-го столетия, примерно до конца XVIII века была летней резиденцией русских царей, до того момента, как царь Петр I не перенес столицу в Петербург. И Петербург являлся столицей до Великой Октябрьской социалистической революции, и потом столица снова переехала в Москву. Примерно с 1640 года село Коломенское становится именно летней резиденцией русских царей. Первое упоминание о селе приходится на начало XIV столетия. И вот сегодня здесь проходит такая замечательная выставка. Сейчас я попробую вам ее осветить. Шатровый стиль в русской архитектуре – это уникальный стиль 16-17 столетия. Чаще всего встречается в деревянном зодчестве, но есть и образцы в каменной архитектуре. В Москве несколько примеров этого стиля. Чаще всего стиль встречается на севере России. И это было новаторство для того периода, поскольку это был отход от канонов Византии. Характерно для этого стиля высоко устремленный шатер, купол. Поэтому это было отходом от византийских канонов. На выставке помимо костюмов
присутствуют фотографии, видеофильмы и также вот такие вот интерактивные элементы. Кстати, то, что мы сейчас видим на экране, это часть проекта 3D-музей национальных костюмов Российской империи. То есть каким-то образом авторы проекта фотографируют людей, моделей в костюмах, и их с помощью 3D-технологий поворачивают. Таким образом, в 3D-музее можно увидеть то, что нельзя увидеть вживую на выставке в том числе. Реконструкция дворца Алексея Михайловича, отца Петра I. Именно здесь проходит эта замечательная выставка «Северная Атлантида». Трапезная – это также реконструкция трапезных того периода. Очень настроенчески. Сейчас я пью чай из облепихи. Очень полезная вещь для поднятия иммунитета, если вы простужены. Жаркое. Я думаю, что вы запах можете почувствовать даже через камеру. И правда, национальное русское блюдо – гречневая каша. А с чем? С потрошками. Супер. А я взяла себе солянка. Национальное русское блюдо. Вот это вот настоечка из клюквы и облепихи. Запеченные яблоки с черносливом, орехом и медом. Сегодня я нахожусь на выставке драгоценности «Блеск русского двора» в историческом музее в центре города. В историческом музее в Москве проходила потрясающая выставка, и я на нее попала. «Драгоценности. Блеск русского двора». Если вы любите красивое, старинное и немного волшебное, то стоит посмотреть мое видео. На выставке собрали более 250 настоящих сокровищ из Эрмитажа и других коллекций, ювелирные украшения, парадные платья, аксессуары и личные вещи императорской семьи и аристократии. Многие из них ранее вообще не показывали публике. Самый эффектный раздел, конечно, про драгоценности. Там серьезные экземпляры, броши, колье, диадема, табакерки и даже гребни. Вообще действительно были удивительные вещи, сделанные с любовью, маленькие, миниатюрные, украшенные бриллиантами, изумрудами, рубинами, сапфирами и жемчугом. Некоторые украшения делали легендарные мастера. Карл Фаберже, Рене Лалик и другие. А что-то, например, золотые приборы и украшения, оказалось, вообще привез Петр I из Европы. Он был большим поклонником западной моды и собирал все роскошное и необычное. Многие из этих украшений принадлежали императрице Марии Федоровне, Александре Федоровне, а еще великой княгине Елизавете Федоровне. Но настоящая звезда выставки была Зинаида Юсупова. Ее портреты там буквально на каждом шагу. И это неудивительно. Она считалась одной из самых блистательных женщин своего времени. У нее был невероятный вкус и просто фантастическая коллекция украшений. В следующем зале все про балы. Там платья, которые носили на самых роскошных приемах, шелковые, расшитые золотом и бисером, с длинными шлейфами, с настоящими жемчужинами и, конечно, куча аксессуаров, миниатюрные сумочки, туфельки, веера, перчатки. Все это создает ощущение, будто ты сам попал в какое-то историческое кино или на бал у Толстого. Я себе присмотрела одно платье, очень хотела бы копию этого платья. На самом деле позавидовала бы даже Коко Шанель. Платье настоящей модницы. А в последнем зале более интимные вещи. Там шкатулки, зеркальца, письма, маленькие медальоны и другие личные предметы. Через них видно, за всем этим блеском стояли настоящие люди со своими историями, эмоциями, судьбами. Вообще выставка была потрясающая и не просто про богатство. Это про вкус, стиль и атмосферу ушедшей эпохи. Сегодня я нахожусь в центре развлечений «Остров мечты». Очень похоже на европейский и американский Диснейленд.
России, так же как и во многих странах, в весенний, летний, осенний период очень развита культура террас. И вообще ресторанно-кофейная жизнь очень богата и разнообразна. Кстати, терраса оказалась в очень симпатичном месте. Это сетевое заведение под названием Парасело. Да-да, в Москве сейчас очень смешные названия. И преобладает европейская кухня. А я сейчас попробую настоечку. Настоечки – это тема в Москве. В Москве, в центре города, иногда можно встретить совершенно удивительные вещи, удивительные постройки. За моей спиной особняк Анны Монс. Одна из возлюбленных Петра Первого. Особняк середины 17 века, но многократно перестроен. Из нарышкинского барокко он плавно перешел в классицизм. Сейчас это выглядит как неотреставрированный новодел. Но все равно интересно посмотреть, где жили такие вот исторические персонажи. Дом Анны Монс находится на территории бывшей немецкой слободы. Дело в том, что пока еще Москва была столицей, до правления Петра Первого здесь селили всех иностранцев. Это не обязательно были немцы, это были все люди, говорящие на другом языке, так называемые неруси. Почему их старались объединить в один квартал? Просто потому, что эти люди не были православными. Сейчас это современный район Бауманский, один из центральных районов Москвы. Улица Доброслободская – это граница немецкой и Гороховой слободы. Здесь когда-то проходила речка Кукуй, как раз в том месте, где сейчас находится эта замечательная улица. И дело в том, что в Москве было много речек, речушек, ручейков. Сейчас многие просто закатаны в асфальт, положены в трубы. Почему Гороховая слобода? Здесь бы... Это сейчас мы видим просто все застроено, это центр города. А тогда это были гороховые поля. То есть немецкая слобода находилась отдельно. Город не был таким большим в 17 веке. За моей спиной находится Вознесенская церковь или храм Вознесения Господня, который находится в Гороховой слободе и построен известным русским архитектором Матвеем Казаковым, современником Екатерины II. Храм построен в конце 18 столетия в стиле классицизма. Кстати, нарышкинское барокко очень-очень-очень плавно вообще со временем перешло в классицизм. Так же, как и шатровый стиль в архитектуре России, нарышкинское барокко – это, в общем-то, уникальное направление в стиле барокко. В Гороховой слободе селились именитые дворяне. Так как место было уникальным, оно спускалось к реке Яуза, которая меньше, чем Москва-река, и проходит через весь город. Поэтому это место очень подходило для поселения богатых дворян-горожан. Например, здесь проживал граф Разумовский. В усадьбе графа Разумовского, построена в стиле классицизма на рубеже 18 и 19 веков, сейчас находится Министерство спорта, но сюда можно прийти погулять. Здесь замечательный парк, и вы погружаетесь в эпоху тех времен. Кстати, разноцветные дома с преобладанием желтых оттенков очень характерны для эпохи классицизма в России. Кстати, чтобы не сложилось неверного представления о московской архитектуре, в этом видео я постараюсь показать вам все. Да? Вот сейчас это застройка конца 19-го, начала 20-го столетия в стиле псевдоготики. Этот стиль был характерен вообще для всей Европы. Неоготик, неогрек, неоренессанс. Также еще он назывался псевдо, с приставкой псевдо. Московский пивоваренный завод, открытый в 1810 году. Аутентично, не правда ли, то, что осталось? Но самое интересное, сейчас это вовсе даже не винзавод.
Сейчас это место, где проходят разные интересные выставки. То есть сейчас это выставочное пространство, локация для проведения разных аутентичных мероприятий. Ребятушки, посмотрите, это местное граффити. Очень аутентично смотрится. На винзаводе в свое время производились десертные и плодово-ягодные вина. Сейчас это прям полностью место, отданное под арт-объекты. Вот так выглядит московское граффити. Ну, на винзаводе. Дом беседующих змей в центре Москвы. Нечастый пример архитектуры в стиле модернизм, потому что Москва – это все-таки другой тип архитектуры. Барселона – это полностью столица модернизма. Но тоже интересно. Эти элементы присутствуют. И наверху мы видим две беседующие змеи на вазонах. Архитектор Иван Барютин. Также на улице Воронцова поля находится статуя, которую пытались оживить в фильме «Формула любви». Статуя находится на той же улице, напротив особняка с двумя змеями. Сейчас я нахожусь внутри особняка Корзинкина, купца Корзинкина, построенный в 1812 году. И здесь по-прежнему живут наследники. Хотя здесь находится общество охраны памятников. Самый первый номер телефона, установленный в Москве, телефонная будка под номером 007. Реальная квартира собственников. Это прямые наследники по линии купцов. Но здесь, как правило, часто проходят экскурсии, чтобы посмотреть, как жили купцы того периода. В будние дни вы можете посетить особняк совершенно бесплатно, посмотреть, что здесь представлено. Вот здесь, например, представлена уникальная коллекция клейменного кирпича конца 19-го, начала 20-го столетия. Каждый производитель кирпича ставил клеймо, ну, как подпись художника на свой кирпич. Я нахожусь в кухне этого особнячка. Вот здесь оставляли пищу в этом шкафчике. Аналог современной, ну даже не знаю, микроволновки. Здесь разогревали... Нет, ну здесь оставляли пищу, если кто-то не успел покушать. Кусочек восстановленной плитки, как она выглядела в ту пору в оригинале. Друзья мои, если вы смотрели мой ролик по Шотландии, помните, я в музее фотографировала чугунные батареи. Так вот, здесь мы можем увидеть с вами батареи конца 19-го, начала 20-го столетия. Вот так обогревались московские дома в это время. И то не все. Вот он, дом купцов Корзинкиных. Возрожденная Хитровская площадь, если честно, имеет такую же репутацию, как когда-то до реконструкции район Раваль. Считался такой немножко хулиганско-воровской район, где собирались криминалы начала 20-го столетия. Настоящая москвичка взяла сейчас лавандовый раф. И мне только не хватает дубайского шоколада. Но на самом деле это шутка, конечно. Просто взяла раф. И все, люблю рафы. А церковь Георгия Победоносца на Псковской горке уже совсем рядом с Московским Кремлем. Обратите, пожалуйста, внимание, что тема Георгия Победоносца встречается во многих культурах. В Барселоне я об этом рассказываю в своих лекциях по кварталу Ишампль, где этот персонаж встречается довольно часто. Приходите на мои лекции. Но сейчас я хочу вам рассказать об архитектурном стиле каменные узорычи. Именно эта церковь построена в конце 17 века. Стиль предполагает наличие как бы маленьких камерных церквей с совсем небольшими колоколенками. То есть крестово-купольную систему, позволяющую строить огромные храмы православные, ввели на Руси немножко попозже. То есть именно 17 век характерен постройками маленьких, небольших храмов, потому что эта система не позволяла строить большие храмы.
В Москве постройки разных эпох соседствуют друг с другом. Вот это палаты бояр Романовых XVI века. С царя Михаила Федоровича началась династия Романовых, которая продолжилась до Великой Октябрьской революции. И это один из примеров старинной архитектуры аж XVI века. Храм Василия Блаженного, находящийся на Красной площади, уникальное архитектурное сооружение, построенное в середине XVI века. Здесь мы видим, что ни одна часть храма не похожа на другую, очень цветной, разнообразный. И в башенках мы можем увидеть представление как раз шатрового стиля в архитектурном зодчестве, более характерное для деревянного зодчества. Считается, что здесь хранятся мощи Василия Блаженного и Иоанна Блаженного. ГУМ – легендарный универмаг на Красной площади, построенный в 1893 году. Роскошная русская архитектура с арками, мрамором и стеклянным потолком. А сегодня здесь бутики, кафе, атмосфера старой Москвы. С вами была Галя Карен. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, комментарии, пишите, что бы вам хотелось еще узнать. А я уже в Барселоне. Пока-пока, до новых встреч!